Так, взяв взял такую картонную коробочку, поставил на обсыпав землей, блин, чтобы не было щелинок. В поставил электричную, блин, такая духовка, ну, типа электричная плита. Засыпал их так опилками, вон я нарубал опилок, блин, банком ну, электрорубанком. Поставил опилки, Наложил сверху коробушки Вот так через дырки пробил веточки. Так. Тут термометр подъедается у блин. Сюда в вот дырочку. Тут электроплита идет, блин, на напряжение с регулятором оборотов. Удаешь оборты ночная база температуру начинает и дымочек с него а потом сюда вот так вот блядь, налаживаем всякую всячину блин и потом этот дымок сверху коробушкой накрываем вот такой и он ну, блядь, там, смотря спим за 40 минут час а цей тырсы хватает блин. Здесь на пивчаса надо будет перевертать и поднял. Тырский засыпал. Пять накрая на полчаса хватает у тирсы. Так, смотрим. Начало процесса. Первых пять минут. Что у нас получается? Вон, видно дым под коробочки Температурка потихоньку. Что у нас там? поднимается 36. Я уже так покажу, что там под коробушкой. Под коробушкой. Конкретный такой дымок. Валит, блядь мы его запомним, блин, под со всех сторон все реклама Irbalayfe заодно все ну блин что-то на фото не видел но там дымочек хорошенький идет блин тем более оно все закрыто герметично Теперь идем по следим за температурой. По добавляем напругу. Вот это регулируется плита. Все, следим за температурой, за наличием цей тирса, Ну, тирса минут 20 точно ну, может, не может А сало купится минут 40. Ну, за сало такое. Так, дивимся. Дивимся процесс. Температура 80, 80, ну то есть 80, 80 это текущая температура в коровушке. Коровушка пыхтит, как избушка на курьих ножках. А ну, что там у нас Ух ты, бля, какая кайф там вон. Там тоже не, ничего не выйдет. Короче, потом покажем. Открываем. Так, что у нас? Прошло майже полтора часа. Что там у нас с этим сотка? Тут убрали мы на, на минимум. Ну, уже готовченько. Снимаем рыбушку, блин. Вот такая у нас. Вот такое счастье башня, Это сальцовый. Ну, думаю, уже оно все готовенько уже последняя другая порция дымка уже выгорела уже не будем так вот там что-то у меня есть фотки рыбушку вчера с так рубил